Добрый день. Всех прошу рассаживаться. Шановні міський голова у відпустці, тому сесію буду проводити я. Усім добрий день. Гості запрошені та шановні депутати. До складу міської ради було обрано 36, 36 депутатів. Прошу всіх депутатів, які прибули на сьогодні на сесію, зареєструватися. Двадцять п'ять депутатів. Сесія повноважна. Відповідно до реєстрації на сесії міської ради прибуло 25 депутатів, наша сесія правомочна. Оголошую 16-ту сес... позачергову сесію міської ради відкритою. Сідати, шановні депутати, на сесію стоп, на сесію запрошені заступники міського голови, також керівники підприємств, організації установи міста. Представники засобів масової інформації. Більшість більшість у залі присутні. Шановні депутати, до робочої сесії нам необхідно обрати секретаріат. Вношу пропозицію обрати секретаріат у кількості трьох осіб. По кількісному складу є. Інші пропозиції немає. Прошу голосувати. Ікісне складно. Рішення прийнято. Персонально пропоную Сушко Богдана Володимировича, депутата міської ради від політичної партії блок Петра Порошенка. Солідарність Романенко Наталі Геннадіївну, завідуюча сектора з питань діловодства та контролю апарату міської ради, Сорокуна Романа Юрьовича, виконувача обов'язків начальника юридичного управління. Є інші пропозиції? Немає. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Прошу секретаріат приступити до роботи. Переходимо до обговорення проєкту порядку денного. До проєкту порядку денного включено два питання. Є зауваження або доповнення до порядку денного? Немає. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, пропоную затвердити регламент роботи сесії. А саме по кожному питанню до п'яти хвилин для виступу до трьох хвилин. По одному і тому ж питанню порядку денного сесії слово надається не більше двох разів. У кого які будуть зміни або доповнення до регламенту? Немає. Ви карточку забули. Так не буде працювати. Сідайте, нам треба затвердити регламент. Пропоную затвердити запропонований регламент роботи 16-ї позачергової сесії. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного. Так, перше питання порядку денного про списання майна. Доповідач Тахтаржиєва Пухлата Алла Іванівна, начальник управління комунальної власності. Уважаемые депутаты, уважаемые присутствующие, вашему вниманию предлагается проект решения о списании имущества. Данный проект был подготовлен и вынесен на очередную сессию городского совета, которая состоится 27 октября 2016 года. Но в связи с изменяющимися погодными условиями и необходимостью предприятиям осуществить демонтаж до морозов, предлагаем рассмотреть данный проект решения сейчас на внеочередной сессии. Які будуть питання? На спільному засіданні комісії це питання було розглянуто. Ще є якісь питання? Якщо нема, то прошу депутатів голосувати. Це нас іде в цілому чи зі змінами? В цілому. В цілому. Прошу голосувати в цілому. Рішення прийняте. Дякую. Переходимо до другого питання. Порядку денного про внесення змін та доповнень до міської програми охорони навколишнього природного середовища на 2016-2020 роки. Доповідач Плюші Ірина Миколаївна, заступник міського голови. Вважаємо депутати. Ми просимо твердіть змінення і доповнення в городську програму охорони окружающей природної среди на 2016-2020 годы. У нас появилась возможность с вами получить деньги из государственного бюджету на финансирование двох мероприятий – Технічне переоснащення КНС-10 по вулиці Айвазовського міста Бердянськ Запорізької області та технічне пере на общую суму 619 730 гривень і технічне переоснащення заміна насосів з переведенням на автоматизоване управління на насосних станціях водовідведення КНС-3, 9, 21 в місті Бердянській Запорізької області на общую суму. 3 миллиона 890 тысяч 576 гривен. Также будивництво другої нитки напирного каналізаційного колектору від КНС-5 місту Бордянську общей стоимостью 13 миллионов 564 тысячи 199 гривен – Вчера мы получили информацию из Министерства экологии и природных ресурсов, возможность профинансировать на 2017 год. По проектам это даст возможность в том числе и поменять энергоемкое электрооборудование, что даст положительный эффект и, возможно, определенную экономию в расходовании необходимости средств. Но в действующим законодательством предусмотрено, что при подготовке запроса на финансирование за счет средств госбюджета обязательно нужно указать основание, а именно пункт, раздел, название программы, где указаны мероприятия, которые предлагаются для финансирования, а также определиться с заказчиком. Все это нами сделано управлением жилищно-коммунального хозяйства подан качественный пакет документов совместно с работниками управляющей компании Водоканал, что даст возможность привлечь средства более практически 4, более 4 миллионов из государственного бюджета. Учитывая вышеизложенное, мы обращаемся к вам с просьбой поддержать данный проект с изменениями. Ну і ще треба доповнити, що через це питання ми скликали позачергову сесію. Бо нам дуже швидко потрібне це рішення для того, щоб можна було розраховувати на це фінансування. Які є питання, шановні депутати? Тоді ставимо на голосування, якщо я розумію, розумієте, за основу, так, потім зміни да. і ставимо за основу. 26. За решение принято. Теперь голосуем за изменения. Змины – это то, что 13 миллионов первоначально планировалось получить в 2016 году, но по информации, которая получили мы из Минэкологии и природных ресурсов вследствие ограниченности финансирования на 2016 год, возможно перенести и получить финансирование в 2017. Это те изменения, которые... Виктор Владимирович, вам достать? Сроки исполнения программы поменялись по 13 миллионам дякую Владимир Петрович, Безверхи. Уважаемые председатели, уважаемые депутаты и докладчик. Хочу сказать, что этот сейчас проект, мы который мы рассматриваем, это один из шагов для утверждения экономии по программе воды, пытная вода и так далее. Потому что это очень важный вопрос, мы с вами уже давно этим занимаемся. И вот сейчас нам есть возможность, до конца года получить определенную сумму на этом пути, в данном случае 3 миллиона 800 000, и сделать изменения, поскольку этот документ, который мы с вами сейчас поддержим, проголосуем, он и пойдет составляющим документом для подачи в Министерство. Поэтому прошу вас поддержать его, и я думаю, это будет очень важный шаг всей нашей громады и нашего депутатского корпуса. Спасибо. Дякую вам. Еще какие-нибудь будут дополнения? Тоді голосуємо за зміни, а потім в цілому. За 26, рішення прийнято. Тепер голосуємо в цілому. 25 за, решение принято. Третье питание порядку Денного, Циризная. У нас еще все в разном. Паны Цуканов. Спасибо большое. Я в разном хотела озвучить два вопроса. Вопрос первый, который мы как городской совет до сих пор на него должным образом не отреагировали, это вопрос установки газовых счетчиков. Я убежден в том, что каждый, наверное, из коллег выезжает по просьбе, по крику жителей, когда именно начинает устанавливать газовые счетчики. Я бы просил, вот у нас будет сессия 27 октября очередная, чтобы управление наше жилищно-коммунального хозяйства, управление коммунальной собственности, все-таки рассмотрело вопрос следующие. Вот по опыту коллег в Запорожье, запорожские депутаты, они отменили все дозволы, которые давало коммунальное предприятие на согласование Горгазу, Запорожскому газу, разрешение на установление счетчиков в тех домах, которые не являются ОСМД, которые в коммунальной собственности до сих пор. И у нас получается так, что мы с одной стороны приходим и, так скажем, отстаиваем права жителей на оплату услуг газа по индивидуальному счетчику, а с другой стороны компания Горгаз говорит, так подождите, ваша же структура жилсервис номер два согласовала, нам дало все разрешение, поэтому вы тут как-то определитесь, а то у вас одна рука делает правое, делает одно, а левое делает другое. Поэтому я попрошу, даю протокольное поручение, пользуясь тем, что сегодня идет пленарное заседание, чтобы нам, вот у нас начинается комиссия с 17-18 с числа, предложили Алгоритм, каким образом мы можем на сегодняшний день остановить тот социальный взрыв и конфликт, который происходит среди жителей города по установке этих счетчиков. Что может сделать городской совет, чтобы взять паузу и чтобы провести нормальные переговоры? Потому что в Запорожье городской совет своим напором уже садит за стол переговоров Облгаз, который согласен выделять часть денег на рассмотреть совместную программу финансирования там, областного городского бюджета самой газовой службы по внедрению индивидуальных приборов учета. Мы сегодня это не делаем. Поэтому я прошу данную ситуацию изучить и чтобы на комиссиях мы начали ее разбирать. Это первое. И второе, также я хотел бы сказать по программе софинансирования ОСМД, которая также выносится на следующую сессию. На сегодняшний день столкнулись с проблемой, разговаривая с ОСМД о том, что если жители города в ОСМД сами соберут те 30%, к примеру, на крышу, которую мы просим, 30% вы, 70% городской бюджет, то наши 70% им больше не нужны, потому что если они будут делать своими силами, то стоимость квадратного метра стоит 70 гривен, а если за счет бюджета по сметам и по всем законам 380 один подъезд стоит сделать своими силами 25 тысяч, а если есть бюджет, то 115. Почти в пять раз увеличение затрат. Я не считаю, неправильно будет из городского бюджета финансировать, ну, так тратить деньги. Поэтому, возможно, нам стоит будет внести изменения в программу, или мы будем закупать, помогать у СМД материалы, а не работы, или еще как-то. Но тоже будет очень неправильно. И вот уже у СМД приходят и говорят, ну. Вот 115 тысяч стоит подъезд. Мы соберем 30 но вы нам не надо. Зачем нам еще с казначейством связываться? Мы сами сделаем. Поэтому я прошу тоже а, углубиться, в, в, углубиться в эту тему, да. И со следующей недели начиная с комиссии, чтобы мы могли каким-то образом исправить. У СМДШ идут к нам. Угу. Только давайте просто рационально использовать средства бюджета. Спасибо. Ирина Миколаевна, прошу, это питание разобрать. Добро? Там не, там нужно посчитать правильно. Смету то, о чем говорил Виктор Владимирович Суканов. Иван Сергеевич Братенков, еще вопрос. Алексей Алексеевич, уважаемые коллеги, смотрите, какая ситуация. Я бы хотел дать поручение нашему юридическому управлению по поводу газовых счетчиков и вообще установления индивидуальных счетчиков. Насколько я знаю, то есть закон, а закон выше всех постанов и внутри, внутренних распоряжений, который четко гласит, что каждый индивидуальный владелец квартиры или дома, должен иметь свой индивидуальный счетчик. Иван Поэтому, если будет у нас юридическое обоснование готовое э, э, нашим управлением э, о всех ссылках на, на законы, и статьи этого закона, то нам будет совсем проще беседовать. С... Смотрите, Виктор Владимирович Суканов дал протокольное поручение, чтобы на комиссиях уже предложили какой-то вариант. Я предлагаю немножко это дополнить, на комиссию еще пригласить нашего. Гургаз для того, чтобы они могли вместе с докладчиками выступить и рассказать свою позицию. Потому что на выступлениях городского головы по микрорайонам Горгаз присутствует, и они доказывают свою позицию. Ну, в случае пытаются ее доказать, хотя она оспаривается. Потом предлагаю по поручению Цуканова, докладчики готовят свою информацию, мы приглашаем еще Горгаз, и он устаивает свою позицию. Помимо этого, юридическое управление нам даст законные основания нашей... И юридическое управление будет тоже в этом участвовать. Хорошо, вот потому что закон превыше всего, а угу. потом все остальные Установлен. Хорошо, какие еще есть вопросы? Без верхи, Владимир Петрович. Уважаемый председатель, уважаемые депутаты. Итак, мы входим с вами, весь наш город входит в полосу осенне-зимних холодов и подготовки вообще к длинному и холодному на зимнему периоду. В данном случае дома, которые находились в ЖЭКе 3, 2, они постоянно на контроле у нашего исполкома и нашего ЖКХ. Я хотел бы обратить внимание и делать протокольное поручение по проверке положения, совмещения положения и соответствия практического уже использования этого на домах, переданы Бердянскому энерго. Постоянно поступают жалобы на те дома, которые они обслуживают. Неподготовленность, так сказать, канализации, Отопление, дворовые условия, имеется в виду придомовые территории. Ну и уже молчу за кровлю. Поэтому хотелось бы, конечно, моих людей, наших просим перейти в СМД, они а переходят в СМД с надеждой на нашу помощь, помощь потом оказывается мизерная. И этим пользуется комэнерго, которая вообще ничего не делает и не продолжает даже участвовать в настоящем эксплуатации наших домов. А я понимаю, что если им передавали коммунальное хозяйство их в эксплуатацию, там есть определенные условия, при которых они имеют право их нарушать. Спасибо большое. Хорошо, спасибо. Смолининова. Уважаемый, уважаемый присутствующий Алексей Алексеевич, я хочу поднять вопрос по поводу бродячих собак. Мы же с вами говорим, говорим, а ничего фактически не делаем. Я обратилась с письмом. Братенкову Ивану Сергеевичу о том, что может быть в центре меньше собак, но у нас на окраине их стаи по 10-12 по штук. Как сказали, что мы с вами выделяли деньги МОМОТ, выделяли деньги на отлов собак, но... Э, Мамай, Мамай. прошу прощения, Мамай. Не Мамай, мы выделяли деньги, но так получается, что у нас ничего мы не делаем. Как были собаки, так собаки стаи остались. Надо принять нам какие-то меры. Спасибо. Еще будут какие-то предложения, пожелания? Да. А мы же эш, на комиссии этот вопрос проголосовали и все. Этого достаточно. Это не сессионный вопрос, да. Если все вопросы мы решили, то пропоную закинчивать сессию. Тане Васильовна, ви кожного разу це питання озвучуєте, кожного разу управління ЖКХ у нас це питання приймає. Воно доповість на комісії. Буде, буде протокольне доручення управління житлово-комунального господарства на комісії е доповісти з цього питання. З питання від лову собак. Дякуємо. Шо, На этом сессию считаю закинченную. Спасибо.